В эфире «Итоги дня» в студии Марфирина Алексеева. Здравствуйте. Коротко о главных темах выпуска. Очередная партия гуманитарной помощи отправляется в Курскую область, что собрали пострадавшим. В Якутии завершилась навигация для маломерных судов о рейдах и штрафах. В Якутске на стадии завершения строительства самая большая школа республики. Подробнее о новом учебном заведении. О строительстве домов и асфальтировании в Нерюнгринском районе узнаем из дайджеста. Во всем мире сегодня отмечают День врача. Познакомим с одним из опытнейших кардиохирургов республики. Срок службы военных и полицейских в районах Крайнего Севера для сохранения пенсии при переезде предложили снизить до 6 лет. Законопроектом предлагается уменьшить требуемый срок службы с 15 до 6 лет в районах Крайнего Севера и с 20 до 8 лет в приравненных к ним местностях, при наличии которых пенсия, включая надбавки, будет выплачиваться в случае переезда в прежнем размере. В Кабмине, изучив инициативу, отметили, что документ нуждается в доработке. Эвакуированные из приграничья смогут устроиться на работу без дипломов. Жители, которым пришлось эвакуироваться, или те, кто вынужденно не работает из-за простое предприятие, смогут устроиться на другую работу без предъявления документов об образовании и квалификации. Об этом сообщил премьер-министр России Михаил Мишустин. По его словам, зачастую у эвакуированных не оказывается при себе документов. К тому же многим пришлось покинуть место проживания, не успев уволиться. Вместе с Курском собрали очередную партию гуманитарной помощи пострадавшим в Курскую область. Это примерно 4 тонны различного груза. Подробнее о помощи расскажет Тимур Колмогоров. Лекарственные средства, продукты длительного хранения, предметы первой необходимости, личной гигиены, постельное белье, бытовая техника. Все это постепенно загружается волонтерами в грузовик. Последующие 15 дней груз будет идти наземным путем к месту сбора. Все наши республики мы собрали, все организации помогли в этом собрать постельные принадлежности, медикаменты, продукты питания. Неравнодушные жители тоже приходили, приносили, с разных улусов отправляли. На территории Курской области для сбора созданы специальные волонтерские и распределительные центры, где разгружают, сортируют и доставляют гумпомощь пострадавшим в пункты временного размещения. До этого у нас было направлено около 10 рейсов, более 2 тонн. По авиа отправляли. Сегодня мы отправляем на машине наземным путем. Тут уже около 4 тонн. Куряне сами отправили перечень, который им необходим. Мы с Курской областью постоянно на связи. Каждый день связываемся. По перечню необходимых вещей тоже с ними все уточняем. В сборе гумпомощи принимают участие министерства и ведомства, организации и неравнодушные граждане республики, а также районы и диаспоры. Помощь оказывают ежедневно. Сбор гуманитарной помощи продолжается. Тимур Колмогоров, Григорий Хлопков, Якутск. В Якутии 7 октября закрывается навигация по рекам республики для маломерных судов. Следить за исполнением приказа будут сотрудники ГИМС. В рейде вместе со специалистами отправились и мои коллеги. Подробности расскажем далее. С сегодняшнего дня инспекторы центра ГИМС выходят на ежедневные рейды на реках республики. Несмотря на то, что навигация для маломерных судов официально закрыта, некоторые судовладельцы на свой страх и риск все-таки выходят на реку. Последние годы судовладельцы и судоводители стали более законопослушны, соблюдают установленные требования. Однако любители охоты, любители рыбалки, они, как правило, в силу своего азарта все равно нарушают и выезжают в закрытые сроки навигации на маломерном судне, что влечет с собой своего рода опасность для жизни и здоровья человека. В первый день рейда на реке был задержан судовладелец, который, несмотря на плохую погоду и завершение навигации, вышел на реку, но сотрудники центра ГИМС не дремлют. А как так получилось, что сегодня вас задержали сотрудники ГИМС? Я думал, что проскочу
Это раз. Ну, была необходимость выехать сегодня, поэтому не знал, что погода так испортится, еще снег пошел. Ну, так получилось. А вы знали, что с сегодняшнего дня закрыта уже навигация? Ну, я точно не знал дату. В общем-то, слышал, что закрывается навигация. Прошлый год она позже закрывалась, поэтому как бы... Ну, так скажу, на авось думал, что пройдет это все. Вот так вот. Ежедневно в акватории Якутска дежурит до 5 патрульных катеров центра ГИМС. Кроме того, время от времени реку контролируют при помощи беспилотников, так что шансов проскочить у нарушителей немного. А в случае задержания им придется раскошелиться на сумму от 5 до 10 тысяч рублей. Александр Хавренко, Семен Семенов, Якутск. Дмитрий Садовников ознакомился с ходом строительства социально значимых объектов в Якутске. Он посетил стройплощадки в районе ДСК. Это новая школа, котельная и будущий крытый каток с искусственным льдом. В настоящее время строительная готовность объектов составляет до 80%. Ведутся работы по благоустройству, по монтажу сетей отопления и водоснабжения. Кроме этого, проверено строительство улично-дорожных сетей, а также многоквартирных домов в микрорайоне Звездный. Много было на прошлой неделе выкладок в социальных сетях, но здесь хочу сказать, что причины, скажем, такие стандартные, рабочие. Это было связано с перекладкой, подключением домов. Но мы все равно будем требовать с организации, которая здесь является заказчиком, чтобы определенный все равно порядок здесь был по дорогам. Но все равно время от времени такие истории с погодными условиями, природными явлениями, они будут здесь иметь место быть. В Якутске на стадии завершения строительства находится самая большая школа республики. Учебное заведение, возводимое в микрорайоне ДСК, рассчитано на 990 учеников и включает 33 просторных класса. О том, как будет выглядеть школа и когда планирует ее открытие, смотрите в следующем материале. Новая школа по улице Ивана Кульбертинова станет настоящим образовательным центром для учеников. В просторном трехэтажном здании помимо учебных помещений в школе предусмотрены просторная столовая, медицинский блок, 2 спортивных зала и зал для занятий художественной гимнастикой. Есть определенные уникальные моменты, потому что она сделана в антисейсмическом варианте, то есть при землетрясениях она должна выдержать все нагрузки. Да? Каждое крыло имеет свой колер, там осенний, зимний, весенний, летний. Да? Детское крыло выделено отдельно, начальные классы. И там предусмотрено все для них, и гардеробные, и, соответственно, все комплексы туалетов, педагогов и так далее. Да? На данный момент в здании завершается этап отделочных работ. Классы полностью готовы к установке мебели и оборудования. А в актовом зале идут финальные работы по монтажу акустических панелей. Параллельно ведется благоустройство прилегающей территории, где в том числе будет оборудована удобная парковка. Осталось немного асфальтировать, тротуарные плиты немного остались и озеленение. МАФы полностью установлены. МАФ – это качели детские игровые, для старших классов инвентари спортивные. После сдачи объекта в эксплуатацию, которая запланирована на этот год, начнется формирование педагогического коллектива и набор учащихся. Родители будущих первоклассников смогут подать заявление на зачисление уже с 1 апреля следующего года через портал госуслуг. Комплектование со 2 по 11 классов начнется в июне. Комплектование, соответственно, до 1 сентября педагогическими работниками должно завершиться. По проекту данное образовательное учреждение на 990 мест. И, соответственно, до полного комплектования будут формироваться классы. Будет закрепление территории данной образовательного учреждения. На данный момент эта территория соответствует закрепленной территории 6-й школы, но оно будет пересмотрено, и до 1 апреля будет определено, какая территория будет закрепляться за данной школой. Новая школа строится в рамках национального проекта образования. Она готова уже более чем на 80%. В целях безопасности вход в здание будет осуществляться через рамки металлодетектора и турникеты. Также помимо основных образовательных программ в школе будет реализоваться широкий спектр направлений дополнительного образования. Дарья Короленкова, Георгий Григорьев, Якутск.
Правительство страны предложило в следующем году провести индексацию зарплат бюджетников социальной сферы на 13,2%. Кого коснутся изменения, знает Петр Васильев. Зарплаты бюджетников социальной сферы запланировали проиндексировать с 1 января следующего года. Это следует из пояснительной записки к проекту федерального закона о бюджете. Внесенный правительством документ еще должны одобрить Госдума и Совет Федерации, а также подписать президент. Поднять зарплату на 13,2% планирует врачам, медработникам, учителям, преподавателям, вузам, соцработникам и ученым. Остальным работникам госучреждений, судьям, прокурорам, сотрудникам СК и госслужащим федерального уровня правительство предложило проиндексировать зарплату на 4,5% по уровню ожидаемой в 2025 году инфляции. Этим категориям бюджетников индексация зарплаты проводится ежегодно 1 октября. Авторы документа отметили, что индексация позволит достичь целей, названных в указах президента. В них говорится, что оплата труда бюджетников соцсферы должна достигать уровня средней зарплаты по региону или превышать ее. Например, в Белгородской области среднемесячная номинальная начисленная зарплата по данным Росстата на 2023 год составила 54 495 рублей. В Архангельской области 76 368 рублей. Ведущий специалист Центра макроэкономического анализа и краткосрочного прогнозирования Игорь Поляков назвал индексацию для медработников солидной. Он отметил, что повышение зарплат бюджетников имеет догоняющий эффект, то есть оно должно компенсировать то, что в прошлом году не доиндексировали. Ну а директор Института социально-экономических исследований Финансового университета Алексей Зубец считает, что двузначная индексация зарплат врачей и педагогов продиктована необходимостью удержать их в бюджетных учреждениях и не допустить ухода в коммерческий сектор. Напомню, с 1 октября этого года на 5,1% проиндексировали зарплаты работников федеральных учреждений и сотрудников силовых ведомств. Речь идет о медработниках клинических центров, преподавателях федеральных вузов, работниках гидрометеорологической службы, тех, кто трудится в федеральных учреждениях науки, медико-социальной экспертизы, культуры, а также гражданском персонале силовых ведомств. В частности, в Якутии со следующего года также ожидается повышение МРОТ с 2025 года, а это повлечет рост зарплат по ряду профессий. Об этом в ходе прямой линии ранее заявлял глава региона Айсен Николаев. Сейчас с 1 января МРОТ будет 56 тысяч. Было 48, станет 56. Вот. Соответственно, там уже за 60 тысяч будет МРОТ по Арктике. И это, конечно, повлечет за собой увеличение заработной платы по многим категориям, потому что во многих направлениях как раз размер заработной платы привязан к минимальному размеру оплаты труда. Далее есть так называемые указные категории: учителя, работники здравоохранения, ученые, заработная плата которых привязана к средней заработной плате по региону. Она у нас высокая, и, конечно, она у нас тоже будет расти, и здесь тоже увеличение есть. При этом самая непростая ситуация в этом направлении складывается у неуказанных категорий. Это, например, спасатели, работники лесного хозяйства, государственные и муниципальные служащие. Всего таких людей, на которых не распространяется действие майских указов президента страны, свыше 30 тысяч человек. Но правительство республики приняло решение увеличить зарплату таким категориям работников с 1 января следующего года на 6%. В Якутии активно развивается система подготовки кадров для нефтегазовой отрасли, начиная со школ и заканчивая вузами и предприятиями. В регионе создан нефтегазовый профессионально-образовательный кластер. Так открыто 7 Роснефть-классов, где школьники углубленно изучают профильные предметы и проходят профориентацию. Помимо этого, нефтегазовые компании оборудуют брендированные аудитории. К примеру, Сахатранснефтегаз сотрудничает с Алекминским техникумом. В СВФУ открыта аудитория ЯТЭК, где студенты изучают реальные кейсы. До 2028 года планируется создать более 20 тысяч рабочих мест. О самых заметных событиях Нерюнгринского района узнаем из традиционного дайджеста. Здравствуйте! В ближайшие несколько минут мы готовы представить вам краткий обзор самых значимых и интересных событий Нерюнгринского района за прошедшую неделю. В студии Иван Лазаренко. В Нерюнгри в рамках реализации очередного этапа программы переселения граждан из аварийного жилья введены в эксплуатацию 2 многоквартирных дома.
Кристина с семьей проживала в доме 1978 года постройки по улице Комсомольская, 35, 24 долгих года. В 2016-м дом наконец-то признали аварийным, и семья получила долгожданные ключи от новой, просторной, а главное, очень теплой квартиры в квартале «Р». Сегодня такое это событие, что так радостно, так радостно, что вообще, то есть, построены такие дома, так все красиво. Это для нас праздник для всех семей, которые сегодня сюда заехали. Рада за себя, рада за всех. Спасибо. В этом году сданы в эксплуатацию 2 многоквартирных дома. В следующем к заселению планируют сдать еще 3 новеньких многоэтажки, построенных по самым современным технологиям с учетом климатических особенностей региона. Всего по 63 квартиры в каждом доме. Здесь будут располагаться переселенцы по программе переселения и дети-сироты в 2 домах. Вы видите, что дома уже следующие строятся. В следующем году у нас такая еще обширная сдача, более детальное благоустройство. То есть это будет хороший такой жилой квартал. Не все сразу, он будет обживаться потихоньку, стать магазинами, какими-то развлекательными, может быть, центрами. Я думаю, что это будет такая большая история в жизни нашего города. Как раз к юбилею 50-летию города мы подойдем очень серьезно. Также на следующий год запланировано асфальтирование внутриквартальных проездов и тротуаров, установка уличного освещения, строительство детских площадок и зоны отдыха для новоселов. Торжественное мероприятие в честь Дня среднего профессионального образования прошло в Южно-Якутском технологическом колледже, который уже долгое время является самой настоящей кузницей кадров для промышленности не только Нерюнгринского района, но и всего Дальнего Востока. Поднять экономику страны без профессиональных кадров невозможно. Одни экономисты, бухгалтера и юристы, они нужны, но они не встанут за станки, и они не будут выполнять те функции, которые направлены на оборону страны, на энергетику, на транспорт. То есть система среднего профессионального образования – это базис для развития экономики страны. Конечно, учитывая то, какими темпами Российская Федерация развивается, совсем неудивительно становится, что за последние 5 лет уделяется огромное внимание среднему профессиональному образованию. В последние годы растет престиж рабочих профессий, происходит глубокая трансформация экономики. А благодаря программе «Профессионалитет», которая с успехом реализуется в Южно-Якутском технологическом колледже, появилась возможность в короткие сроки готовить квалифицированных специалистов для ведущих промышленных предприятий. Действительно, компанию «Колмар» связывают многолетние взаимовыгодные отношения с Южно-Якутским технологическим колледжем. В основном это, конечно, направлено на закрытие кадровой потребности. Мы реализовали уже много совместных проектов. Самое основное, что мы совместно реализуем проект «Профессионалитет», который направлен на оптимизацию системы образования, на ее пересмотр. Мы совместно пересматриваем образовательные программы, мы совместно организуем стажировку преподавателей, мы совместно организуем лучшие практики наставничества для студентов колледжа. В планах у Южно-Якутского технологического колледжа продолжить совершенствование материально-технической базы, строительство нового общежития, открытие новых производственных полигонов и современных мастерских с высокотехнологичным оборудованием. В Нерюнгри завершился муниципальный этап всероссийского проекта «Первая помощь», который направлен на формирование активной социально ответственной позиции у детей и подростков. Это флагманский проект движения первых. Он реализуется совместно с Российским Красным Крестом и Всероссийским студенческим корпусом спасателей. В рамках этого проекта молодые люди проходят несколько активностей для того, чтобы научиться оказывать первую доврачебную помощь. Ребята посетили мастер-классы в стенах Нерюнгринского медицинского колледжа, посетили тематические экскурсии, встречались с нашими структурами, которые оказывают первую помощь в определенных ситуациях. Также прошли видеокурсы по оказанию первой помощи. Ну и как финальное соревнование, сегодня 10 школьных команд, которые прошли все этапы, находятся здесь и соревнуются за право представить Нерюнгринский район на региональном чемпионате первой помощи, который уже 11 октября состоится в городе Якутске. Во время конкурса участники команд прошли теоретическое тестирование, командное решение ситуационных задач по оказанию помощи условно пострадавшим и конкурс на оказание помощи среди командиров команд. Интереснее всего, пожалуй, было последнее задание с сердечно-легочной реанимацией. Я считаю, что наша команда справилась сегодня. Данное мероприятие мне более чем понравилось, потому что на этом мероприятии мы приобрели такие навыки, как сердечно-легочная реанимация, которая в дальнейшем, я надеюсь, мне не пригодится, но при чрезвычайных случаях она обязательно.
то есть чтобы спасти чью-то жизнь. Эмоции исключительно положительные. Это был удивительный конкурс. Я почувствовал единение с командой. Мы сегодня научились оказывать первую медицинскую помощь при случае всего. Это всегда должно быть... Это умение должен иметь каждый человек. Вдруг, если что-то плохое произойдет, ты обязан помочь своему товарищу или просто незнакомому человеку, чтобы спасти и сохранить ему самое ценное, что есть в жизни, его жизнь. По итогам муниципального этапа представлять Нерюнгринский район на республиканском уровне отправятся команды Южно-Якутского технологического колледжа, медицинского колледжа, а также команды школы номер 14 и сборная Центра развития творчества детей и юношества, юных пожарных и юных спасателей. На этом у меня все. Мы продолжаем следить за развитием событий. О самых значимых и интересных мы продолжим рассказывать на канале Якутия-24. Традиционно в первый понедельник октября во всем мире отмечается День врача. В настоящее время в республике работают свыше 1000 докторов, которые круглосуточно стоят на страже здоровья. Как встречает профессиональный праздник один из опытных кардиохирургов Якутии, расскажет Вероника Таюрская. Петр Захаров – доктор медицинских наук, заслуженный врач России. Свой опыт он передает своим подчиненным, которые всегда могут обратиться к старшему товарищу за советом и помощью. Кандидатская диссертация. Петр Иванович с детства хотел стать врачом. Окончив Томский медицинский институт, он продолжил обучение в клинической ординатуре в Национальном медицинском исследовательском центре сердечно-сосудистой хирургии имени Александра Бакулева по специальности сердечно-сосудистая хирургия. Мы руководителем нашей группы, именно нашей группы было 12 человек всего, маленькая группа, был сам великий кардиохирург, один из основателей российской кардиохирургии Викентий Викентьевич Пекарский. И он меня привлек к кардиохирургии, но и у меня тоже самого было желание стать кардиохирургом с самого начала. Свою трудовую деятельность в Национальном центре медицины Петр Захаров начал в 1992 году. Тогда же он основал первое в республике отделение сосудистой хирургии, которое Петр Иванович и возглавил. По сей день он занимается любимым делом, а на его счету 1000 спасенных жизней. Он оперил меня. Очень заботливый, вежливый, добрый, ко всем относится очень хорошо. Мы общаемся с ним как обычные. Не как пациент с врачом, а как обычные. Да, как друзья, да, общаемся. Душевный человек. Петр Захаров – врач с большой буквы. Это подтверждают его коллеги. Профессионал с большой буквы. Он является зачинателем сердечно-сосудистой хирургии, кардиохирургии в республике Саха-Якутия. И отделение, которое возглавляет Петр Иванович, очень на высоком профессиональном уровне, с большим качеством и большими объемами выполняет все виды известных в кардиохирургии оперативных вмешательств в наше время. Петр Иванович является нашим амбассадором кардиососудистого центра. Врачами кардиососудистого центра Национального центра медицины выполняются как экстренные, так и плановые оперативные вмешательства. Ежегодно специалисты консультируют свыше 25 тысяч пациентов и проводят порядка 6 тысяч операций. Вероника Таюрская, Аэлита Махно, Якутск. В Ленске с 2010 года проводится спартакиада по адаптивной физкультуре и спорту. В прошедшие выходные прошли очередные соревнования. Гостями праздника спорта стали серебряный призер Паралимпийских игр по пауэрлифтингу Владимир Балынец, тренер по настольному теннису Макар Дьяконов и бронзовый призер Паралимпийских игр по стрельбе из лука Степанида Артахинова. За прошедший год мы добились немалых результатов. Мы стали участниками чемпионата республики по настольному теннису, победителями чемпионата республики по стрельбе с пневматической винтовки. Также мы защищали честь республики Саха-Якутия на Дальневосточном федеральном округе. Также спортсменам пожелаю никогда не сдаваться и идти только вперед. Спасибо.
Перед началом соревнований гости из Якутска провели мастер-классы для ленских спортсменов. Также была проведена викторина на олимпийскую тематику. В субботу прошли соревнования для детей, а в воскресенье для взрослых. Более 100 любителей спорта состязались в стрельбе из пневматической винтовки и лука. Играли в шахматы, шашки и теннис. Попробовали свои силы в тяжелой атлетике. По итогам соревнований все участники были награждены медалями, грамотами и ценными подарками. Якутскую продукцию представят на российской агропромышленной выставке. В 26-й выставке «Золотая осень» примут участие порядка 100 представителей агропромышленного комплекса республики, включая агрошколы. Событие состоится с 9 по 12 октября на площадке учебно-выставочного комплекса «Тимирязев-центр» на базе Тимирязевской академии. В павильоне Якутии будет представлена экспозиция с информацией о достижениях отрасли и продукции якутских аграриев. Таким увидели уходящий понедельник наши корреспонденты. А я с вами прощаюсь. До встречи в эфире.